обормотка и ягоза. Сколько смеха в себе накопила. Голубые твои глаза так жгли молодой крапивой. Запах мая и черемши. Душный полдень, что полз улиткой. Отпусти меня трогать жизнь за скрипучей входной калиткой. Дед, ты знаешь, что тысяч троп и язык озорства и гнева, вереницы ночных костров так и будут тянуться к небу. Доживу до твоих седин, буду скептик или философ, а пока что ты не сердись, что зарю заплетаю в косы. На веранде месье Гоген, репродукция из журнала, а Булгаков на чердаке дарит желтое покрывало хризантем. Нехороший цвет, но как сильно он въелся в память. И отныне в своем лице я несу родовое пламя. Вот бы век говорить про все, и идти бы с тобой на речку. Дед, мне кажется, повезет, если ты со мной будешь вечно. Ты глядишь, и твой взгляд игрив, близок к снам и далек от быта, жизнь стремится упасть в архив, в пласт событий почти забытых. Говоришь мне, грустить не смей, безобразница и балбеска, отпусти меня трогать смерть за калиткой другой, небесной. Не забудь покормить кота, не тверди мое имя в плаче, если помнить, то хохотать и никак. И никак иначе. Забирай в облака мой стих. Помещай его в смех. В оправу я приду тебя навестить, и со мной придет твой правнук. Продолжение тебя в руке. Потому ли, что шалость, лозунг, мы тебе принесем букет 300 крошечных солнц, мимозы.